Короче, вся Украина и не только. Все за границей смотрим. Васек, поплыл, красавчик. Бля, вода такая на видео аж голубая. Ну, я не скажу, что вода сильно чистая. Зато закат красивий. Ну, 20 сантиметров прозрака. Ну И тут всё. пісочок. А вот так, да, песок, видишь, вот так снимаешь, что на Мальдивах вода кажется на видео. глянь. Мгм. Ну не на Мальдивах. Синяя. Банда, Сумы, Харьков. Что без Васьки едете? А, да ну куда с ним ехать? Я не готов с ним ехать.